Всем привет! И сегодня покажу, как быстро и легко накрутить себе 1000 авакоинцев в день. И перед тем, как я начну это видео, вы должны подписаться на мой канал, поставить лайк и нажать на колокольчик под этим видео, чтобы не пропустить мои новые видео. И, конечно же, написать комментарий, если так сложно. Ладно. И мы поехали! И первый же способ это показ мод, а вернее конкурс мод. Сейчас я гружу сюда, и я не могу сейчас наглядно показать, хотя, ну, на примере я показать не могу, наглядно, да, могу. Вот, мы заходим не в конкурсы, не в результаты, а в голосование. И в день можно накрутить себе 1000 авакоинов. И вы просто голосуете, и все. Так как я сегодня проголосовала, и голосовала полчаса, не меньше, не больше. Вот, видите, у меня уже значка нету. И я голосовала до конца. У меня было позавчера первый левел. Ну, вот так вот я сидела каждый день и каждый вечер. И сидела, накручивала себе уровень. Так как раньше у меня, да, у меня есть второй аккаунт, вернее, его уже нету. Вот, у меня, не знаю почему, как-то вылетело оттуда все, и, ну, как-то, не знаю, этот аккаунт пропал. Мне пришлось создавать нового Авакина. Но там у меня не было ни анимок, ничего. Поэтому на этом аккаунте у меня уже 2 анимации, более много дорогих вещей, и как-то мне так больше нравится этот аккаунт. Ну, и меньше разговоров, давайте продолжим. Вот, раньше можно было зарабатывать, раньше можно было XP, если вот там голосование, если вы проголосуете в в одном конкурсе, то у вас будет в конце этого конкурса высвечиваться 3 коробки. Всегда я выбираю посередине, у меня всегда там выпадает. Раньше мне там выпадало всегда 25 XP и максимум 150 XP. На данный момент у меня выпадает 550 XP и 750 XP. 450, 250 и так далее. У меня очень редко выпадают 150 XP. На этот момент это очень-очень-очень мало. Ну, как бы вот. Сегодня... Да, блин. Сегодня я вот достигла 4 уровня, уже с половинкой, мне больше нельзя, как вы знаете, голосовать. И это первый способ. Я накручиваю 1К в день. И вот вы как видите, у меня сейчас 502, потому что я уже потратила мне каждый день по 1000 авакоинов. 5 дней вы будете так делать, и все, у вас будет уже анимация, накоплена на анимацию, либо же на трату каких-то вещей. Вот. Ну, минимум в день вы можете накрутить 500 авакоинов. У меня было так один раз, это было на 1 уровне, когда мне было все лень делать. Вот так-то я в 1000 в день могу заработать. Ну, это еще смотря на везение, но всегда я выбираю посередине коробку. И да, сейчас взломали как-то конкурс мод, конкурс красоты. И да, там всегда выигрываешь и как бы быстрее. Раньше, если ты проигрывал, нажимал какую-то некрасивую картинку, и там тебе выдавало меньше голосов, то у тебя медленнее делалась, ну, вот эта вот кругляшечка, которая была вот здесь посередине всегда, чтобы быстрее коробку, а сейчас она взломана, и, ну, или что-то такое там сделать специально, может быть, что сейчас ты будешь всегда выигрывать, поэтому я посчитала, и всегда у тебя будет 10 раз, 10 картинок выбираешь, и все, тебе дают 3 коробки. И так в день, я не знаю, я не считала, сколько я вот конкурсов проходила, но 1000 вы должны получить в день, если будете стараться и все коробки откроете. Второй способ. Как накрутить авакоинс. Пока я гружусь, быстренько объясню, почему. Я гружусь в какую-то другую локацию. Вот, я тут гружусь, потому что следующий способ это набрать XP на уровне, и вам, скорее всего, ну да,
как обычно, выдадут 100 вакоинс или какой, смотря какой у вас уровень. Сейчас, видите, что мешает? В смысле? Не прочитал. Вот. Так-то лучше. Это первый способ накрутить XP. Это уже будет не вакоинс, а XP для уровня. Это спрыгнуть с 15 XP зарабатываешь. Спрыгнуть с этой ерунды, забыла, как называется, ну да ладно. Второй способ накрутить XP. XP, не знаю, как называется, плохо знаю. Это чтобы, тебя позаказывали, либо же ты у других позаказывал, тебе дают XP, если ты будешь заказывать у других. Но если позаказывают у тебя, ты получишь авакоинс. Вот, у меня 74 авакоинс на данный момент. Уже 500. В смысле, где мои авакоинсы? Где мои авакоинсы? Смотрите, видно, только что было высвечивалось, сейчас мне 502. Я сейчас попробую перезайти и понять, в чем ошибка. Ребят, я дружусь в другую локацию, потому что на этом мне не высвечиваются мои авакоинсы. Может быть, я перезайду? Нет. Люди, в смысле? Давайте я попробую перезагрузить аваки, как бы заново в него зайти.